вершине Илионской горы во времена земной жизни Спасителя были гостиницы, где останавливались жители Галилеи, приезжавшие на поклонение в Иерусалим. Это место стали называть Малой Галилеей. Сейчас здесь резиденция Иерусалимского патриарха. В Евангелии сказано, что после воскресения апостолы пошли в Галилею, в гору, как повелел им Иисус. На этом месте стоял дом, где Господь явился своим ученикам по воскресении, ел с ними рыбу и мед, чтобы уверить их в истинности своего воскресения. После вознесения Господа Его Пречистая Матерь часто молилась в этих местах. Здесь ей явился архангел Гавриил и известил о скором отшествии ее к возлюбленному Сыну и Богу. Вершина Елеонской горы – это то место на земле, которого в последний раз коснулись пречистые ноги Господа. Отсюда Он вознесся на небо и сел одесную Бога и Отца. На камне след правой стопы Господа. Другая часть камня, где отпечаталась левая стопа, хранится в храме святой первомученицы Феклы в Иерусалимской патриархии. Храм, построенный царицей Еленой, был разрушен персами. Впоследствии место захватили мусульмане. Накануне Лазаревой субботы здесь совершается лития. Крестный ход идет отсюда в Малую Галилею. Божественная литургия в день Вознесения Господня. Место рождения Пресвятой Богородицы, храм святых праведных Иоакима и Анны. Праведные супруги Иоаким и Анна дожили до глубокой старости и не имели детей. Однажды священник в храме отказался принять жертву от Иоакима, считая, что за грехи Господь наказал его бездетностью. В скорби Иоаким удалился в пустыню, в пещеру пророка Илии, и там умолял Бога даровать им дитя. Плакала и молила Бога и праведная Анна, и Господь услышал их молитвы и даровал им дочь, о рождении которой возрадовался весь мир. Остатки дома праведных супругов, где родилась Пресвятая Богородица. Апостоли, от конец земли совокупшись зде, в Гефсиманисте весе погребите тело мое. На этом месте был сад, принадлежавший родителям Пресвятой Девы. Здесь же находилась и их семейная погребальная пещера. Гроб, где лежало тело Пресвятой Девы.
Сбоку круглые отверстия. В древности в гробницах с такими отверстиями погребали дев. Апостол Фома, опоздавший к погребению, открыл гроб на 3-й день после погребения. Он был пуст. Сын Божий и Сын Девы взял на небеса свою пречистую Матерь. Чудотворная икона Божией Матери Иерусалимской. За 3 дня до Успения ранним утром совершается торжественный крестный ход. В Гефсиманском подворье во дворе храма Воскресения хранится плащаница Божией Матери. Отсюда с крестным ходом под звон колоколов она переносится по улицам Иерусалима в Гефсиманию на место погребения Пресвятой Богородицы. Накануне праздника Успения совершается чин погребения Пресвятой Богородицы. Патриарх Иерусалимский возглавляет торжественное богослужение.